А, ты же снимаешь? Хай. Это Атланта, люди. Самый центр андеграунд, короче, вот тут такой. Ну, типа, ничего такого интересного. Под землей, как бы, магазины, бутики и так далее. Это Сергей наш, уважаемый. Тоже снимает. Это Маришка. Снимаем самый центр Атланты. Фиг вы знает, что это такое. Ну, короче, какой-то монумент. Мечты? Тут разные Мечты? здания высокие. Мечты, да? Сейчас мы идем неизвестно снимать? куда. Да, снимаю. Маша хорошо, она сегодня на пятый день наконец сходила. Ну что такое? Это же private видео чем знает. Да, какая разница, Зебрыш. Вот такие старинные здания даже есть, типа. Ну, как старинные. Не, не сильно старинные, потому что Атланта горела полностью во время гражданской войны. Так скажем, пол... чувствует полторы сотни лет. Тут как бы такие есть небольшие здания. Ну, в общем, это не вам надо говорить. В основном здесь черные, преобладающие большинство. Чувствуют себя как дома. Я, Вам, честно старин, говоря, не видел города в Америке, который да, себя ощущает настолько свободно, как в Атланте. Нет, ты себя тут ощущаешь черным. В этом я себя ощущаю здесь чужим, да. да. В этом а городе. Абсолютно. Нет, так по идее, просто по улицам сразу будет ясно. Люди, может, ничего не описать. В общем, мы гуляем, смотрим. Сегодня мы только прибыли, завтра отправляемся в Стоун-Маунтин-Парк. Все, завтра будем снимать отдельно